Сегодня я расскажу, как очень просто сделать елочки. Простое движение пальчиком. Это макушка. Здесь просто подворачиваем. Пушистая елочка готова. Делаем елочку поменьше. Тоже заталкиваю пальчиком. Кончик. Так. И теперь накручиваю. Вокруг бутылочки. Приклеивать ничего не надо, все само держится. Вот заправляю кончик. Вот так. Макушку. Вот еще покажу, что она была в бутылочке. Вот так. Просто пальчиком сталкиваем. Малюсенькая елочка у нас получилась. Ну вот удобно очень, если бутылка с широким горлышком. Так, еще раз. Вот так пальчиком раз. И заматываем. На самом деле это очень быстро можно делать. Так, и вот так. Раз туда. Теперь поправляю. Ух. Все. Наши красавицы готовы. Ну, еще одна елочка, если бутылка с длинным, с узким горлышком. Накручиваю довольно туго. Так. И к низу ее отправляю. Ну вот кончик такой. Можно тут кончик ставить туда. Карандашом, допустим. Вот она никуда не денется. Вот такая елочка.